Тем временем зародившийся в Запорожье флешмоб «Песня во имя дружбы» вышел за границу Украины и России. Народную акцию поддержали в Германии. В центре Берлина представители русской общины спели «Пусть всегда будет солнце». В Гамбурге импровизированный концерт устроили на вокзале. Прозвучали русские песни «Катюша», «Тонкая рябина», а также украинская «Ноченька лунная». Такой же флешмоб прошел и за океаном в Канаде. На вокзале в Торонто активисты исполнили песню «Хотят ли русские войны». Чтобы местным жителям был понятен посыл песни, текст написали на плакатах по-английски. Масштабная народная акция началась месяц назад на вокзале в Запорожье. Тогда студенты музыкального училища акапелла исполнили песню из кинофильма «Весна на Заречной улице», таким нестандартным образом поздравив с юбилеем местный металлургический завод. Знакомый с детства мотив подхватили все, кто был на вокзале. Видео в интернете посмотрели более миллиона человек. Песню на русском языке из старого советского фильма сочли символом общей истории России и Украины, знаком единения братских народов. Затем идею подхватили в Одессе, Харькове, Донецке и Москве.